Я сейчас покажу. Всем привет, с вами снова я, Майнкрафт Агент 008 и мой друг Ред. В общем-то, сегодня мы покажем вам еще один механизм, самый простой. В общем-то, вот, работает он так вот. Давайте я сейчас задекорирую. Ну, для красоты. Так, чел, скажи порт. Сейчас скажу порт. 51 245. Вот так работает наш каминчик. Делается он очень легко. Схему вам сейчас покажет Ред. Или я даже вам могу рассказать. В общем-то, смотрите, берем. Вот эта вся схема. Нужен один раздатчик, один липкий поршень, кирпичи. И, в общем-то, чем вы будете декорировать и так далее. Так, народ. В общем-то... Построю. Так, подожди, Ред, у меня лагает. Ну, в общем-то, вот как вы видите, Ред зашел под своим ником, просто ему нравилось играть. Ну, в общем-то, у него когда... И, кстати, Ред, я тебе посоветую вот здесь закрыть, потому что когда вылетает огненный шар, иногда его видно. Ну, вы поняли, да? В раздатчик кладется огненный шар. Вот, я вам покажу. И, кстати, вы, наверное, подумаете, как вот здесь на раздатчике появился редстоун. Вот как. Вы нажимаете на гуд, который рядом с раздатчиком. И А вот прямо на раздатчик. Да, или прямо на раздатчик нет. Некоторых так не получится. Так что, да, народ, делайте как скажут. В общем-то, кстати, наши скайпы были в предыдущем видео в комментариях. Адрес на мой канал тоже будет. Я тебе посоветую в натуре, сделай вот здесь, закрой, потому что иногда огненные шары вылетают. Вы, в общем-то, поняли. Здесь огненные шары. Здесь активирован липкий поршень. И когда... А давай сделаем... Санек, давай сделаем самое лучшее. Давай сделаем, помнишь, там фейерверк для праздников? Да, кстати, я еще будем вам сегодня, наверное, прямо сейчас покажет Ред еще один механизм, а я пока расскажу, как работает пулемет. Я вам построю, давайте, два вида пулемета. Извиняюсь, в общем, дубовые доски, хрень, поршень, раздатчик. Люди, ну, какой поршень, извините, дубовые доски, красная пыль, раздатчик, красный факел, рычаг и все. Ну все, да. Санек, давай я им покажу, как надо делать пулемет с огненными стрелами. Ну, я сам не все. Давай, ты построишь, вот я пока построю пулемет, и ты построй тогда пока пулемет с огненными стрелами. Да? В общем-то, вот так все это работает. Так, народ. Санек, смотри, все я уже построил. Может, могу продемонстрировать. В общем-то, зырьте, народ. Санек, я уже все построил. Ну, сейчас, подожди. Сюда закладываются эти. Я пока что постреляю просто так. Смотрите, сейчас я заложу сюда стрелы. И смотрите, как работает вид этого пулемета. Вот, пожалуйста, пулемет строится. А не строится. Кстати, кто нас сейчас может смотреть, вот этот декоративный камин, он может подходить для вашего механического дома, для много для чего подходит. Как вы видите, вот, да, пулемет работает. Санек, дай мне фейерверк зафига. Причем на паун 5 поставь. На что 5-ю? Когда фейерверк там делаешь, чтобы они там спаун 5 поставить и большой шар. Нет, что? Флай? Ну паун там, блин, чувак. Там нету флау. Ты когда фейерверк в том анитом делаешь, там есть такая хрень, прикинь. Фейд, а посмотри, давай экран. Давай включи экран, я тебе сажу свои. Ну вот, ну, фликер. Фликер. Вот это, да? Да. Ну вот, флик на 5 ставь степень. Ага. А какие цвета? Любые. Выбор за твоим вкусом. А я вот так, что получится. Ты главное на большой шар поставь, я сейчас продемонстрирую, это будет очень прикольно. Кстати, я сейчас вам покажу. Остановлю показ Руслана.
Так. Санек, дай-ка мне. Санек, дай-ка мне таких 100. Выкину. Может еще да? Да на, я тебе выкину. Вот. Так, народ, это подходит для праздника. Вы можете просто так побаловать. Мне лично как все равно. И смотри вверх, Санек. 4, меня дальность- 3, 2, пошло. А у меня это, дальность прорисовки маленькая, и я не сумею. Ну ты, конечно. Ну что, красиво там получилось? Очень, Санек. Руслан, выключи! Ненормально. У меня лаги из-за того, что снимаем. Выключи. Так будет прикольно. Извиняемся, конечно, за